Вас вітаю в ефірі вісті тема дня для вас. В студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми говоримо про те, що у Харкові відбудеться безкоштовний семінар управління реальністю. Що це нам розкаже наша сьогоднішня гостя? Вона вже не вперше у нашій програмі. Це Наталя Володимирівна Родіна, психолог, біоенерготерапевт, парапсихолог і керівник центру розвитку особистості при академії технологічних наук України. Я вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. перш ніж перейти до розмови, хочу наголосити. Ви в нас вже не вперше, ми раді вас бачити знову. І це означає, що до Харкова приїхала наука, цікава наука, наука розвитку людини. Але перш ніж перейти до відкриття нашої теми, що ж таке управління реальності, я пропоную подивитися на екран, щоб наші глядачі згадали, згадали, можливо, познайомилися. Хто ж сьогодні в нашій програмі? Експерт, дивіться. Родіна Наталя Володимирівна психолог, біоенерготерапевт, парапсихолог, керівник центру розвитку особистості при Академії технологічних наук України, має кілька вищих освіт: економічну, психологічну та спеціалізовану медичну. Є сертифікованим біоенерготерапевтом, сучасним теологом, духовним наставником. На сьогоднішній день має вже більше 10 тисяч учнів в Україні: в Києві, Одесі, Дніпрі, Донецьку, Вінниці, а також в інших країнах: Італії, США. А та Англії. І після невеличкої відеовізитки я хочу нагадати нашим глядачам, що ми говоримо про те, що у Харкові відбудеться безкоштовний відкритий семінар на тему управління реальністю. І відбудеться він за адресою Харків, вулиця Полтавський, шлях, 4, Це спецвузавтоматика, їх великий конференц-зал. Зараз же ми приходимо до розмови про тему нашої програми управління реальністю. Що це, як це, з чого почати і Власне, для себе хочу почати з такої цитати, що змінивши себе, можна змінити світ довкола себе. Пані Наталя, поясніть, будь ласка, чи пов'язана ця цитата і наша тема управління реальністю? Ну і, власне, з чого починається зміни? Реальністю називають проявлене пространство життя, судьби, життя людей, той процес, етап еволюції, в якому знаходиться кожен з нас. Реальность это то, что мы с вами ежемгновенно и ежесекундно создаем. Это наша жизнь, это наш процесс, творческий процесс, над которым каждый из нас трудится. Но только не все люди трудятся над этим осознанно, то есть осознанно управляют своими событиями. Как правило, наверное, процентов 85, а может даже и больше людей, они просто ввергнуты в процесс, ввергнуты в процесс какого-то действия неосознанного, в котором они впадают в какие-то разрушительные ситуации, состояния, и эти ситуации приводят их к трудностям. То есть реальность — это процесс нашей с вами жизни. Вы спросите, возможно ли этим научиться управлять? И я вам отвечу, конечно же. Более того, наша с вами задача, как творцов, как создателей своей жизни, своей реальности, научиться управлять этим процессом. Вот тогда, вот в этом случае вы не будете страдать, вы не будете болеть, вы не будете разрушать себя и мир вокруг себя. Но вот начать надо, как вы очень правильно сказали, с себя, со своего внутреннего состояния, изменить себя, и мир изменится вокруг вас. Пані Наталя, а якщо ви проводите ці семінари, нагадаю, вони безкоштовні, так і будуть відбуватися в неділю, як це починається? До вас приходять люди, велика група людей, чого ви вчите? які перші слова до них доносите, щоб дійсно переконати, що ось цю реальність, можливо, вона зараз мені не подобається, мені в ній некомфортно, а її можна змінити і її змінити доволі просто. Як ви з чого починаєте? В первую очередь я смотрю, каким пришел зал, кто пришел ко мне, с какой целью, какие мысли у людей, какие трудности у людей. То есть, глядя на людей, я вижу их проблемные, слабые места. Естественно, под их запрос, а ведь каждый приходит с целью помочь себе с целью изменить свою жизнь к лучшему, с целью выйти из трудностей и разрешить свои проблемы. Видя это все, я под их запрос даю им знания, рекомендации, советы, я даю им направление и, конечно же, работаю с каждым пришедшим в зале на открытом семинаре, уже на открытом семинаре, работаю энергетически. То есть многие люди знают, что ко мне нужно идти, брать воду, побольше воды. Эта вода имеет великую силу. И потом благодаря энергетике, внутренним моим посылам, внутренней наполненности каждого пришедшего к нам, человек получает облегчение. Вот они уходят даже с открытого семинара, впервые увидевшие меня, познакомившись. Они уходят уже задумчивые, они уходят уже с мыслями о том, что жизнь требует перемен. Она подталкивает их к переменам и к осознанным переменам, к тому, что нужно учиться работать над собой, учиться жить правильно. Вот тогда вы не будете страдать. Аджийсно ⁇ это такой формат, как индивидуальная работа. Аджийсно ⁇ Можливо, я не хочу привідкривати при групі людей свою проблему, чомусь переживаю так, і мені хочеться поспілкуватися з вами особисто дійсно ще більше пірнути в енергію цю світлу та позитивну, так чи існує така форма, і що там ви пояснюєте людям? На самом деле, конечно же, я, видя их мысли и видя их проблемы, я не озвучиваю это конкретно. Я просто вижу в зале, кто с чем пришел, кто о чем думает, даже когда они смотрят на меня, на меня что они думают обо мне. Я не стараюсь озвучивать это, но существует уже такая индивидуальная работа, когда люди приходят на консультации, приходят со своими проблемами, мы садимся и начинаем разбирать эти проблемы. То есть мы находим причины, убираем причины, и проблема решается сама по себе. Но сразу вам скажу, друзья мои, будьте готовы услышать правду правду о том, что вас привело к этим трудностям. Только правда сможет вам помочь, потому что многие люди, они вводят людей в дальнейшее заблуждение. Они говорят всякую ерунду, что ты хороший, а это тебе там пороблено и так далее, и так далее. И человек уходит еще с большей озлобленностью найти того, кто же меня это сделал, потому что я хороший. Друзья мои, это путь в некуда. Да, воздействие, влияние это все есть. Я вам расскажу даже, как это работает и как защитить себя от этого. Но, друзья мои, не всегда оно так, понимаете? И если вы настолько неустойчивы, что на вас можно влиять и воздействовать разрушительной энергией другого человека, то это тоже о чем-то говорит. О том, что вы находитесь на низком уровне, на приземленном уровне, энергетически приземленном уровне. Вам нужно расти восстанавливать свой энергосиловой баланс. Когда вы будете сильны энергетически, на вас невозможно влиять и воздействовать. Вот помните всегда это, учитесь этому, стремитесь себя защитить от разрушения других людей. И если вы этого еще до сих пор пока еще не умеете и не знаете, как это делать, но это тоже задача перед вами. Номер один. Научиться защищать себя, быть энергетически устойчивым. Добре, дякую, пані Наталя. Ось я зараз сиджу в студії, але намагаюся представити вашу аудиторію. Люди різного віку, жінки, чоловіки, можливо, навіть дуже молоді люди. Так вони всі різні, і ось кожен приніс з собою той багаж, який накопичував ну, протягом цього свого життя 20, 30, 50, 60 років. Чи вистачить цього семінару на початковий крок? І скільки взагалі треба часу, щоб навчитися керувати реальністю, змінити її? Адже дійсно пройшло багато років, і я принесла з собою всі ці роки до вас. Скільки потрібно часу? Для кожного своє час. Один чоловік приходить починає вчитися, починає працювати над собою. Я даю йому все для того, щоб він змінив свою життя. и он взлетает, мгновенно взлетает в процессе. Другой топчется и топчется на одном месте, на одном месте, на одном месте. Ну, у каждого по-разному. Но то, что каждый пришедший получит результат, это да. Вы даже сейчас меня смотрите, и вы уже имеете результат. Ведь вы же чувствуете силу мою и энергию мою. Энергия, она передается мгновенно. Это совершенно другая, другой способ и процесс передачи. Вы только вспомнили о ком-то, хорошо, вы отдали импульс своей хорошей энергии. Вспомнили плохо, вы разрушительную энергию излучаете этому человеку. Вот как работают энергетики, вот как работают тонкие энергии. У вас потом даже меняется настроение и внутреннее состояние. Друзья мои, это величайшая наука. Наука тонких энергий, изучение тонких энергий. А ведь все состоит из этих как раз тонких энергий, из вибраций этих тонких энергий. Даже ваше тело, даже ваши клетки, которые создают вам проявленное пространство и себя. Ось наступні два запитання, можливо, навіть больше. як під розмову, більше, а буде саме для скептиків. По-перше, як ви пояснюєте людям, Звідки у вас цей талант бачити людину, відчувати її, ділитися цією доброю світлою енергією, налаштовувати? Ось прийшов до вас аудиторію скептик і одразу питає. Звідки це? Як це? Я не розумію. Якщо б була наука, я б зрозумів. Два 2 плюс два-чотири. 2, так, ну це так, дуже спрощено. Поясніть, скептику, хто ви. Уважаемые мої любимые скептики, я обращаюся сейчас іменно к вам. То, что вы называете наукой, физическим проявлением, то, что вы можете потрогать, пощупать, прикоснуться, это все состоит из тонких энергий, из вибраций тонких энергий. Вы можете просто чего-то не знать, к примеру, и вы знаете, что сейчас появились очень интересные новые направления, квантовая физика, квантовая динамика, квантовая, о квантовых частицах, волновая генетика, теория струн и так далее, и так далее. Теория о частицах. Очень много направлений, которые как раз сейчас объясняют работу тонких энергий и говорят о том, что все в принципе состоит из тонких энергий. Это для скептиков. И для того, чтобы понять это, для того, чтобы в этом разобраться, для того, чтобы понять и осознать, как это все работает, нужно очень-очень-очень много всего знать. Нужно во многом разбираться, нужно многое осознать, нужно учиться открывать вот эти тайны, которые объясняют устройство мира, пространства, космоса. Конечно же, это величайшая наука. Как это пришло ко мне, оно было всегда со мной. Оно есть и с вами, и у вас, у каждого. Только каждый находится на своем уровне развития. Одни на очень низком, другие уже повыше. Но работая над собой, вы можете активизировать эти способности, возможности. Понимаете? Вот мы только что с вами говорили о влияниях и воздействиях. Когда мы делаем плохой посыл и добрый посыл, мы воздействуем друг на друга. Вы называете это магией и так далее, и так далее. Вы можете это называть как угодно, но то, что это работает, это уже доказано наукой, доказано многими учеными, и это уже даже не секрет. В своей работе я стараюсь людям донести эти знания, научить их работать, управляя своими внутренним своим состоянием частицами, этими тонкими частицами, которые соорганизовывают пространство жизни, которые создают события. К примеру, ты устремлен к этому, ты можешь этого достичь. Как это сделать? Конечно, я этому обучаю. Да, не всех. Да, не всех. А почему не всех? Жалко мне? Да мне ничего для вас не жалко. Наоборот, хочу дать все, открыть все, лишь бы вы только были готовы это взять. Дело не во мне. Дело в готовности людей, понимаете? Не все люди готовы к этому. Не все люди готовы даже осознать и понять. Применив даже и свой разум, не только сознание, не только процесс души, духа своего, энергии, а и ума своего. Иногда человек может быть настолько разрушен, что он уже не готов. Поэтому, конечно же, э, ну, смотрю, кто готов, кто не готов. А как я это вижу, как у меня это получается, в двух словах, друзья мои, не расскажешь. Э, скажу вам, что к этому тоже нужно быть готовым. Ведь не все люди Глядя на меня, испытываю только хорошие эмоции. Многие просто мне завидуют. Вот просто завидуют, что они вот не такие, что у них вот не так. А вот, и поэтому, видя это все, нужно любить этих людей. И я люблю этих людей. И сделаю все, чтобы помочь и таким людям. Человек, не имеющий любви, больше всего в ней нуждается. Помните это. Пані Наталі, у вас більше 10 тисяч учнів в різних країнах? Звісно, їх дуже багато в Україні. І ви постійно подорожуєте різні області. Ось у неділю відбудеться семінар в Харкові. Так на вулиці Полтавський шлях. Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте? Кого ви можливо навіть не неправильно формулюю питання, сама себе буду перебивати, Чекаєте всіх, але кого найбільше чекаєте? Хто зараз найбільше потребує допомоги? Ось. поштуху для розвитку, Адже у нас очень сложная ситуация сейчас в суспільстві, Друзья мои, ко мне не идут счастливые люди. Не идут. Ко мне идут люди, которые потеряли себя в жизни, которые заблудились так. Но идут и другие люди. Приходят иногда люди, которым, которым интересна эта тематика, которые хотят разобраться, углубиться в этих знаниях, которые хотят научиться, развивая себя, управлять своей жизнью, которые хотят стать выше, лучше, сильнее, которые хотят счастья. Вот люди, которые к нам приходят. Конечно же идет ко мне тот который не имеет этого счастья А вот как уже прийти к этому? Если будете выполнять все мои рекомендации и все мои советы, знайте помощь будет каждому. Если все-таки человек не готов в своем эгоизме знаете иногда бывает вот я такая красивая и умная, но я несчастная и я не готова я все равно красивая и умная я не готова изменить себя я хорошая, весь мир плохой. Вот такой человек не может достичь успеха. То есть он не готов признать себе в своих ошибках. А это самый важный фактор. Друзья мои, учитесь прощать и себя, и других людей. Знаете, прощение ⁇ это искупление. А искупление дарует каждому из вас исцеление души вашей, жизни вашей, дарует вам счастье, успех, удачу, процветание, крепкое здоровье. Вот как оно все связано. Поэтому даже мы в своей работе, мы затрагиваем все аспекты вашего бытия. И личную жизнь, и финансы, и работу, и здоровье, и тему смерти, и тему развития как такового, устремления. И мы говорим о других жизнях, о, другой, о другом уровне планетарном, о том, куда вы устремлены, что вас ждет в будущем, что вас ждет в вечности. Куда вы все стремитесь? Вот вы пришли сюда, на эту землю, на эту планету. А куда вам дальше? А зачем вы пришли сюда? Каков смысл всего этого бытия? Великие тайны открывают для вас. Поэтому нужно быть достойным и готовым получить эти знания. Віталі Володимирівно, а ось знову повернуся до вашого щільного графіку подорожей, так і семінарів. Я знаю, що дуже часто ви приїжджали, приїжджали до Харкова. Так вас тут чекають, запрошують ще частіше, але ось в зв'язку з тим, що ви стали керівником центру розвитку особистості при академії технологічних наук України, Чи не зміниться ось цей графік? Можливо, ви трошки менше будете змушені подорожувати, адже ось. Наука, академия технологических наук Украины звучит так дуже масштабно, Не будет забирать час ваш? Да, друзья медучник. мои, конечно же, конечно же будет. И я уже читаю лекции, работаю много с детками, работаю в школах и внедряя, давая эти науки, эти знания, внедряя эту программу развития человека, конечно же времени у меня очень очень мало. Я ограничена во времени. Поэтому не смогу уже так часто приезжать к людям. Вот. Ну а кому нужно, те ищут меня в других городах или же в Киеве, в котором я буду продолжать свою деятельность. Но ну, не только в Украине, но и за рубежом. Вот. Я вот одна, а людей очень много, и нужно спешить. Нужно спешить спасти наш мир. Вот какая работа. Тут треба не втратить эту возможность и все ж таки завитати на семинар в Харькове, так, пока вы Да, тут надо смотреть самому. Тянет, вот как они говорят. Вы знаете, я не смотрю телевизор, вообще не смотрю телевизор, но включив передачу, щелкала каналы, остановилась на вашей внешности. И вот меня как потянула вот какая-то энергия, сила, и я точно знала, что это то место, куда мне нужно идти, где я решу свои проблемы. Так говорят процентов 90 моих учащихся. Вот они все во всех городах, во всех странах. То есть тянет вас энергия моя, тянет вас энергия света, силы, любви. Каждый из вас хочет этого, и я каждому из вас это дам. А кто придет, придет тот, кто готов к этим знаниям и к этой работе. Дуже, знаете, так его А вот скажите, пожалуйста, Того, що ви сказали, що глядачів до вас тягне, навіть коли бачать екрані телевізора, якось наука суміщається все ж таки з тим духовним світом. Можливо, знову ж таки, це для наших скептиків. Так? Ось він в мені прокинувся щойно, хочу спитати, як такі дивовижні речі поєднуються з наукою? В определен, на определенному етапі еволюції человеческой чоловічество стало розділяти Науку Творца, Создателя, который создал все вокруг, и науку о физических предметах, о физическом проявлении. Сейчас пришло время, когда одна и другая наука объединены. Почему вы скажете? Да потому что наука о Создателе, о творческой энергии, о силе, о частицах, из которых все состоит. И мы с вами это и есть. Единый творческий потенциал высшего разума. Вот что мы с вами изучаем. Мы раскрываем тайны высшего разума, который создал все. Как же это можно э, изъять из всего того, что вы видите вокруг, в квартире, в доме, в своем? Ведь все имеет сознание. Пример из жизни. Люди, которые имеют автомобиль катаются в своем автомобиле, потом им почему-то он не нравится, и они решают для себя продать этот автомобиль и купить новый. И они начинают даже сев за руль об этом говорить. Вот такая плохая машина, буду продавать. А вот только скажите ей, что вы ее собрались продавать. Вот вы уже знаете мой ответ, да? она тут же начинает ломаться. Вы скажете, как же? Это случайность? Да не случайность. Все пропитано сознанием. И автомобиль тоже имеет сознание. Просто есть разные уровни сознания. В 1959 году, такой вот пример вам, как научный деятель приведу, в 1959 году в лаборатории... Врач срезает листик, скажем, из дерева, положил этот листик под микроскоп и смотрит, как там течет хлорофил. Медленно, плавненько проистекают все процессы. Потом два скрипача, которые тоже стоят в этой комнате, начинают играть классическую музыку. И происходят такие изменения. Этот, эти частицы начинают двигаться с активной скоростью очень быстро. Потом скрипачи перестают играть в музыку. Опять все возвращается на круги своя. То есть ученые уже в 1959 году пришли к выводу того, что все имеет разум. Особенно листики, деревья, растительность. Все имеет сознание. И ваши машинки также. Даже дякую, Цикаво. На жаль, наша программа уже добегает кінця, але все-таки я не могу вас отпустить від того невеличкого побажання для наших зрителей. Пожалуйста. Ой, что же вам сказать, друзья мои. Я очень хочу, очень хочу, я очень мечтаю, я устремлена к тому, чтобы на нашей планете было как можно больше счастливых людей, как можно больше радостных людей, как можно больше улыбок, как можно больше добра на нашей земле. Не очень этого хочется. И весь мой труд направлен только на это. И только эта цель, преследуемая мною, устремляет меня к тому, чтобы как можно больше оставить счастья и добра человечеству. Поэтому от всего своего сердца, от всей своей души, всем, кто видит меня сейчас, кто слышит меня сейчас и всегда будет слышать меня, я желаю счастья. Я желаю и наполняю души ваши и сердца ваши любовью, настоящей любовью, бескорыстной любовью, любовью, когда ты отдаешь, но ничего взамен не требуешь счастья вам. Дякую вам, пані Наталя. До цих теплих слів лишається тільки приєднатися, приєднатися всією душею, а нашим глядачам сказати, що працюйте над собою, почніть працювати над собою. І це можна зробити, почати робити разом з Наталією Родіною на її безкоштовному семінарі, який відбудеться в Харкові в неділю по вулиці Полтавський шлях. 4. тож шукайте, приходьте і шукайте себе. Дякую вам за візит за цю розмову. І сподіваюсь, дійсно щасливих людей довкола нас буде набагато більше. Одіна Наталя Володимирівна знову завітає з відкритим семінаром до Харкова. Тільки 14 серпня, у неділю об одинадцятій ранку, відбудеться безкоштовний семінар на тему управління реальністю. Вхід вільний адреса місто Харків, вулиця Полтавський, шлях, 4, спецвуз «Автоматика», великий конференц-зал. Телефон для довідок – 25 25.